Для тех, у кого постоянная аллергия, сезонная, особенно весной, удушающий кашель длительный, аллергия с экземой, аллернозники, аллергики, преподавателям, у кого голос садится от того, что много разговаривают, аллергия на пыль, на пыльцу, маникюрную пыль, на цветущие и нецветущие, аллергия на шерсть животных, на укусы насекомых, аллергия на арахис, даже астматикам, даже аллергикам с 20-летним стажем и более. Создан эффективный комплекс на основе натуральных масел. Масло амаранта в составе противовирусное, противогрибковое, противобактериальное средство. Витамин Е и Д усиливает антиоксидантную защиту. В составе гамма-линолевая кислота, без которой не вырабатывается простагландин. Именно он защищает от аллергии.